Предложения по развитию Воркуты и Инты, подготовленные республикой по поручению президента, направлены в Минэкономразвития России для дальнейшего обсуждения и принятия. Об этом нашему телеканалу в эксклюзивном интервью рассказал вице-премьер правительства Коми Константин Лазарев. В выборе проектов республика, по его словам, делала ставку на реалистичность их реализации, а также на наличие, что важно, прямых заинтересантов. Будущее этих муниципалитетов регион связывает внимание с добычей полезных ископаемых, в частности, углем, а также нефтью и газом. Заводы СПГ, которые строятся, и те, которые планируется построить, и Бываненковское месторождение газа, они все идут через территорию муниципального образования Воркуты, идут через территорию Республики Коми. Это та инфраструктура, которая будет проходить в том числе и через Интинский район республики. Это даст определенный толчок для роста Интинскому району, который войдет в арктическую зону. И много иных объектов, много объектов электроэнергетики, инфраструктурных объектов, которые строятся. Это объекты по строительству второй нитки воздушной линии 220 киловольт. Это подстанция Ольховей, которая строится для обеспечения энергоснабжением Бываненковского месторождения. Это в Усинском районе энергоцентры Лукойла, которые позволяют заниматься добычей и переработкой нефтегазовых месторождений, другие объекты. Поэтому это все даст серьезный толчок. Как видим, будущее Коми Арктики во многом связывается с газом. Голубым топливом в следующем отопительном сезоне впервые начнут отапливать Воркуту. Правда, для начала частично. Модернизация котельных теплоэнергетиками – следствие еще более ранних поручений президента, озвученных во время личной встречи Владимира Путина с Сергеем Гапликовым в 2016 году. Правда, сроки их исполнения, как сейчас выясняется, все-таки задержались по вине привлеченных подрядных организаций. По последним оценкам Министерства энергетики Российской Федерации, в соответствии с той информацией, которая была представлена ПАО «Газпром», ПАО «Т+», перевод ЦВК на газ должен произойти в межотопительный период 2020 года, это до начала отопительного периода 2020-2021 года. Эти сроки должны быть соблюдены, потому что уже на 2 года, к сожалению, мы опаздываем. Готовность ЦВК на сегодняшний день в полном объеме имеется для подключения газа, но в связи с тем, что «Газпром» вовремя не выполнил те работы, которые необходимы, произошло некое смещение сроков. По газификации Воркутинской ТЭЦ-2, то в поручении написано, что она должна быть газифицирована до конца 2020 года. В 2020 году, если быть точнее, но коллеги оценивают до конца 2020. Поэтому на сегодняшний день у нас есть определенные гарантии, которые нам были даны сотрудниками «Газпрома». Буквально 10 дней назад мы все вместе были в Воркуте и обсуждали готовность к выполнению данного поручения. Поэтому надеемся, что, совместно с коллегами нам это поручение выполнить удастся. И отдельной болью вице-премьера считается Инта. Там единственная шахта прекратила работу с июля прошлого года. Отопительный сезон этого года там поддерживается при помощи воркутинского угля и частично из Хакасии. По Инте пока это вопрос сложный. Мы с коллегами из Т+ считаем, что данный вопрос должен быть решен положительно. У «Газпрома» отрицательной позиции по данному вопросу тоже нету, но есть разные способы достижения этой цели. Вчера я только еще раз обсуждал с главой республики этот вопрос, получил необходимые указания для дальнейшей работы. Будем делать все для того, чтобы было принято решение о газификации Инты в части строительства 2 водогрейных котельных для отопления города в полном объеме. Ну и говоря о будущем, к 23 декабря регион собирается отправить в Москву доработанное обоснование включения в арктическую зону России еще 3 муниципалитетов – Инты, Усинска и Усть-Цилимского района. Новый статус в случае положительного решения обозначит новые перспективы жизни на этих территориях, потому что это уже будет единый экономический район, а значит вполне точно и развитие дополнительной инфраструктуры.